Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция. Думать о пенсии нужно заранее. Наверняка именно так рассуждал заместитель главы Пенсионного фонда России Алексей Иванов, которого арестовали по подозрению во взятке. Как считает следствие, для безбедной старости Иванов решил получить выгоду со своей должности в 4 миллиона 400 тысяч рублей. Именно столько денег ему предложили как взятку. Это просто праздник какой-то. В этом деле есть еще один обвиняемый – сотрудник IT-интегратора «Техносерв», который и передал взятку. По информации издания «Ведомости», чиновнику платили за содействие в заключении госконтрактов на поставку оборудования. По-видимому, дело может иметь куда больше резонанс, чем кажется на первый взгляд. В ПФР Иванов занимался техническим усовершенствованием фонда, его цифровизацией. Объем средств, который выделил на свою модернизацию пенсионный фонд, составляет почти 1 миллиард рублей. А быть у реки и не напиться? Чтоб ты жил на одну зарплату. Это значит, что урон бюджету может выражаться в десятках миллионов рублей. Истинную величину потерь покажет лишь время. Следствие уже начало свою работу. Меня застукали. Я погиб, ко мне приходил следователь. Тебя посадят, а ты не воруй.